Вітаю вас на каналі ТВ4. З вами Анатолій Крохмальний. І ви дивитесь програму про музику та музикантів «Галкліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в західній Україні музичному центрі Бастер. Сьогодні в гостях у «Галкліпу» музикант, аранжувальник, гітарист Костянтин Тараненко. Вже за кілька секунд залишайтесь на нашому каналі. Приветствую всех зрителей передачи Галклип. Клип. начать надо, наверное, все-таки, конечно, с самого детства, с раннего, и, конечно же, с матери. И, то есть большущее влияние, конечно, оказала в то время магазин «Мелодия» и тот факт, что мать там работала. Дома было неимоверное количество всяких разных пластинок, всяких фильменных, нефильменных, каких угодно. Музыки было просто много. И все, естественно, все это я слушал вместо того, чтобы учиться на самом деле, я слышал музыку. Вот. И любовь к музыке, да, началась именно оттуда. Сначала это было в виде каких-то, хотелось играть на барабанах вроде бы, потому что, естественно, каждый, как мне кажется, что ребенок, который начинает заниматься музыкой, ему интересно в первую очередь то, что он ощущает ритм, и он начинает этим заниматься, и играет, старается на барабанах, на подушках, на всем чем угодно. Вот. Потом э интерес сводится более к каким-то другим инструментам. Как вот мне гитара понравилась. Даже сейчас я не могу вспомнить, почему именно гитара. Вот. Ну вот с того времени мне начала вот нравиться гитара и заниматься. И все-таки появилась у меня гитара. Мама у своей подружки, у нее была какая-то черниговская гитара, одолжила эту гитару для меня. И, и все, после этого, это было лет 13-14, по-моему, я закрывался в комнате, и меня уже там больше никто не видел в квартире вообще. То есть целыми днями напролет очень большое количество времени. Я проводил с гитарой, писал какие-то тексты, какие-то, какую-то музыку писал. Научившись играть 2-3 аккорда, я уже придумал какие-то песни, всякие разные варианты, ну, то есть масса была всего. У меня появились какие-то знакомые, кто тоже играет на гитаре, во дворе и так далее, и вообще в городе. И мы начали с ребятами как-то вместе музыцировать, играть. Кто-то лучше играл, кто-то хуже. И мы старались эм, друг друга догонять. И потом уже вырисовалась какая-то некая, так скажем, стайка лидеров, так скажем, и которые уже организовывали команду. Кто-то кто послабее, как естественно, в то время играл на бас-гитаре, кто-то посильнее уже играл на соло-гитаре и так далее. Хотя, в принципе, сейчас понимаешь, что надо было делать наоборот. Но это уже совсем другое. Вот. И так получилось, что уже к 18, наверное, годам, я уже, в принципе, так достаточно, ну как, неплохо на то время, возможно, играл. И мы с ребятами, я познакомился на первом концерте, у нас уже была группа в то время, мы уже создали, значит, Игорь Пелых у нас был, Сережа Соколов и Вася, вот не помню фамилию, пускай он мне извинит. И даже не помню, с какого он села, но он играл на барабанах. Помню, да, и мы вот сколотили такую командочку, играли, начали играть хард-рок. И в то время уже познакомились с Дембровским Сашей, который в то время, значит, у него была группа «Анестезия», и уже пошли такие разговоры, чтобы создать некий рок-клуб, и первый концерт, и все такое. И три коллектива уже было на то время. Значит, наша группа, потом вот эта Дембровского, и еще какая-то группа, которая играла кавер на группу «Кино». Они перепевали их песни, хотя а, ну, мы все пели свои песни в основном как бы музыку писал я да Андрей писал слова Подлужный а Пелах писал даже он, у него Пелаха была песня Пытый хлопцы пыва, как сейчас помню. Текста не помню, ни музыки, ничего. Но вот почему-то вот припев мне очень запомнился. Он ее исполнял. Он играл на бас-гитаре у нас в группе. И он эту песню исполнял. Такой вариант у нас был. Да, так вот. После этого концерта я познакомился, пока мне подошел парень. Мы с ним познакомился. Оказался это Анатолий Макара. В Тернополе, в общем-то, известный достаточно музыкант, гитарист. Мы с ним начали потом общаться. Он мне показал первые такие какие-то очень хитрые джазовые аккорды. Я как сейчас помню, пришли ко мне домой, и он говорил, а ты такой аккорд знаешь, ты такой аккорд знаешь, я, ух, ты какие аккорды, я такого никогда не видел. Вот. Ну и после этого все. Как то после этих аккордов меня как перебило. Я понял, что мне надо заниматься именно этим. Мне надо знать эти аккорды обязательно. Мне надо выражать э, всю ту музыку, которая у меня находится в середине. Мне надо выражать ее. Э, и именно с помощью всех этих аккордов, которых я, естественно, не знал. вот. Ну и все. Я значит, засел очень глубоко, еще глубже, чем я сидел дома. Я засел в комнате. И просто с утра до вечера я вставал и в 9 уже начинал играть и заканчивал до, ну, до заката. То есть практически все свободное время я занимался на гитаре. В то время мне еще попалась книжка, я спрашиваю только, слушай, Толя, откуда ты знаешь такие аккорды? Он говорит, вот есть книжка, значит, молотков, аккомпанемент, импровизация, на сестру на гитаре. Я говорю, дай мне такую книгу. В то время как-то было с информацией так туговато немного, и у него каким-то образом она оказалась. Он, он мне дал эту книгу, я у него ее забрал с руками и с ногами, как говорится проштудировал вообще всю полностью, и мне, я просто мечтал попасть к этому человеку, учиться у Молоткова, потому что я понимал, что все равно книжка не дает того всего полного объема информации, которая все-таки может дать преподаватель. Мы уже были знакомы с Подлужным, с Андреем, значит, с Толиком, с Юрой Луговым, и вот как-то уже создали, значит, Ничлау Блюз, «Анф... В то время мы уже работали, ресторан был такой нечлава, многие люди наверняка помнят. И мы там работали, играли, тоже, кстати, авторские вещи, стандарты мы не играли, ну, не умели еще этого играть, ничего, но пытались как-то пару аккордов и играли свои вещи. Андрей пел, значит, Толя придумал песни, я придумал, Андрей с Толиком писали слова, и мы вот это все играли. Было очень хорошо, я бы да, сказал. Очень интересный состав, две гитары и вокалы. Ну и потом у нас появился э, Юра Луговой, он тоже был на гитаре, тоже на гитаре играл на акустической. А в то время а, аппаратуры не было такой, как вот сейчас. Вот мы видим куча гитар, куча клавиш и всего такого. И особо э, не позволяло материальное положение купить какие-то очень серьезные инструменты или какую-то аппаратуру. Поэтому как говорится, голь на выдумку хитра. Мы, как бы, не, не, долго не думая, просто играли на гитарах. И в то время, когда люди, возможно, кто имел по больше материальной базы, они запасались аппаратурой, делали какие-то сумасшедшие аранжировки, какая-то там барабаны, клавиши и так далее. И мы на фоне этого всего, кстати, очень хорошо выглядели, в том смысле, что после всего этого шквала музыки, всего выходит на сцену команда из трех-четырех человек и играет акустический вариант, просто садятся, и ребята играют на гитаре. У Андрея прекрасный вокал, и это просто все завораживало. Музыка и вокал, все это людей очень серьезно расслабляло. И мы таким образом очень хорошо запоминались. Ну, мне так кажется, по крайней мере. Сегодня у Галкліпі музыкант, гитарист Костянтин Тараненко. Слушаем и смотрим далее. Так получилось, да, что мы начали ездить по фестивалям. Первый у нас, по-моему, фестиваль – это «Червона Рута» 1993 года. Мы, в принципе, тогда и особо толком играть-то особо не умели. Я как бы сейчас с 20-летним, так скажем, опытом смотрю назад, да, понимаю, что… Но, тем не менее, был такой, такой какой-то запал такой юношеский, и в этом было что-то, может быть, нести не столько, сколько мастерства, а сколько какого-то такого интересного новаторства. То есть на гитару смотрелось как на какую-то загадку, и каждый звук хотелось превратить в какую-то песню. И вот именно поэтому, возможно, получалось то, что у нас получалось, скорее всего. Вот. А что касается всех остальных фестивалей, да, мы поездили по фестивалям. По-моему, не было ни одного фестиваля, там бы мы, где бы мы не были, и где бы мы не залили бы хотя бы там какой-то там ну, дипломант или лауреаты. То есть везде мы как бы, завоевывали какие-то места. После этих всех фестивалей, я не помню каким образом, там, видимо, к Андрею поступили предложения со студии «Нова». Это Никитин и, ну, это продюсер Билл, на то время, или в это время тоже, наверное. И мы поехали туда, туда значит, с Андреем в Киев показывать свои эти, значит, наработки, свои вещи. Люди это все послушали, да, это все интересно, все это хорошо. Ну, в общем-то, решили, что значит, мы их берем. Ну, возьмите нас, мы вас берем. Вот. Ну, тем не менее, надо было, надо было все поменять. Они вроде бы за сам материал ухватились, но вариант с гитарами и с теми гармониями, которые мы там навалили, они решили бороться проще. Они просто забрали, оставили просто вокал. Мы даже переделывали многие тексты, многие мелодии, многие аккорды надо было переделать, гармонию полностью менять. И такой аранжировщик Жан Болотов делал аранжировки, и мы записали там, по-моему, около четырех или пяти треков. И с этим мы ездили на концерты, значит, Билык, на разогреве, я так понимаю, Билык, и мы со Скрябином ездили, значит, отдельно у Скрябина была группа, естественно, и мы вот с Андреем, под, как бы, так скажем, под фонограмму, я на гитаре, и Андрей на вокале, и полная фонограмма, да, то есть барабаны, клавишные, все мы ездили на разогреве. это все начало немного, как бы так скажем, идти на спад. Наверное, некого винить в этих... Ну, как бы есть, наверное, все виноваты в этом. Есть такое, как бы, ä, понятие, что или в ссоре виноваты, так скажем, обе стороны, нет одной какой-то виновной. Хотя ссорой, как бы, как таковой ничего нельзя назвать, не было никаких ни ссор, ничего. Просто в какой-то момент, возможно, ну, может быть, это надо Андрею, чтобы он рассказал. И со стороны Андрея, возможно, это выглядело так, как будто бы кто-то его использует, хотя, может быть, и так оно и было, так оно и, вернее, нас используют, поэтому он как-то хотел противиться этому и так далее. А я как бы особо на это не обращал внимания, потому что меня интересовало только одно, это гитара, мне надо было заниматься, мне надо было развиваться, и особо почему-то на то время я не думал о такой какой-то карьере или там особо как-то о деньгах и о чем. Я, только у меня была одна мысль, учиться, учиться, еще раз учиться, как говорил всем известный нам человек, да, вот и э, поэтому я как-то от, от этих вопросов немножко был в стороне, тем не менее, все время Андрей тоже говорил, что лучше потерпеть немножко если мы хотим чего-то достичь и Скрябин тоже советовал, кстати, говорит мы, я помню этот разговор, мы стоим втроем в коридоре и Кузьма э, говорит, слушай, да потерпи ты немножко, ну что такое, ничего страшного вот я что это, я что же это все как, понимаю, все вижу, но подожди, еще время придет, наше еще время придет но тот нет, что ж не хочет ничего слушать и все, ну, ну получилось как получилось, ну естественно как бы большую ставку в команде делали на Андрея, это естественно, понятное дело, я возможно как бы имел э, отношение к этому, потому что ну как там возможно музыку делал, да, и записывал гитары и все такое, но все-таки не столько имел настолько важную роль для зарабатывания денег в студии Нового, как Андрей, поэтому от Андрея ребята отказались соответственно и как как бы и от коллектива тоже вот и вот у меня настал в этот момент такой достаточно сложный период в моей жизни а, как бы все равно я понимал что мне надо заниматься независимо от того потому что бросать это дело нельзя И неважно что случилось в жизни или как я тоже слава богу в это этому времени понимал а, поэтому я решил тем не менее дальше заниматься и а, что я сделал я пошел учиться в глиера к этому и мне повезло, я попал к Молоткову, к именно к тому человеку, о котором которому я попал, мечтал попасть еще в далекие в свои 17-18 лет. Я потом вспоминал очень часто. Я стоял на балконе после какого-то очередного там, вот, дня, проведенного с гитарой, и, и думал, вот как бы было такой закат, помню. Вот как бы было бы, думаю, хорошо попасть мне к молотку. Как бы он бы немного дал все-таки, наверняка. Если человек пишет такие книги, он наверняка много знает. И а, тем более у меня такое желание есть и этому научиться было бы просто прекрасно. И он в это время преподавал. Он болел очень какое-то время долго, до того как мы с ним познакомились. А в то время, когда я к нему обратился, он уже выздоровел и начал преподавать. Вот таким образом как-то так сложилось, что повезло мне тоже в этом смысле. Вот. И все. И помню, когда мы уже занимались, да, я занимался так же, просто со стервенением, так скажем. И он все время говорил, ну, я просто поражаюсь. У меня, говорит, два ученика есть. Это Бойко такой, он сейчас в Москве, очень известный гитарист в Москве. И говорит, ну и ты, потому что тебе задаешь задание, ты выполняешь в раз в 10 больше, чем я тебе задаю. Это, конечно, похвально, это очень классно. Вот. И у нас даже есть дуэты вместе с молотком. Я участвовал в Гриера, поступил в... Не поступил, вернее, мои документы перевели в консерваторию в Германии, в Берлине. Ну, в общем-то, все, я мы собрался и поехал в Германию поступать. Но, к сожалению, я не поступил. Сумасшедший был конкурс, около 70 или 80 человек на место, а всего брали там двоих человек. И отобрали только с Бразилии одного человека и из Германии. А я не прошел, то есть специальность я сдал на отлично, а по фортепиано я пролетел. То есть мне надо было хорошо сдать и поиграть на фортепиано. Но меня это особо тоже не расстроило. Я приехал в Киев, но так уже получилось, что Молотков уже перестал преподавать, он уже ушел. Ну и в общем-то курс как бы мы уже закончили. И я поехал в Тернополь. Какое-то еще время побыл в Киеве и подумал для себя такую вещь, что мне надо как Кутузову все-таки Москву-то сдать. Лучше посидеть, набраться сил э, и окрепнуть, и, возможно, после этого что-то реально творить. И как бы уже стараться не, не зависеть от кого-то, а, возможно, как бы планировать так, чтобы ну как бы самому это все делать. Идти своей дорогой полностью, да, и по приезду сюда в Тернополь, да, я долгое время ни с кем не играл, ну, видимо, потому что здесь еще и команд особо не было в то время, когда это был, по-моему, 98-й год или 99-й я приехал в Тернополь. Вот, и команд здесь не было. Единственное, что помню, начинал Сережа Степанов, собрал какую-то команду вроде бы там, или... или вот я этот период точно там смутно помню, но он какую-то команду собрал, там, да, из ребят, и час, с многим он сейчас даже до сих пор играет. И вот они где-то там работали. Все, больше команд не было, и работать было особо как бы не с кем. То есть я шел дальше самостоятельно, тем не менее, не, при, не прекращая заниматься. Начал заниматься преподавать, преподаванием, начал учить ребят играть. Здесь уже приехал в Тернополь, учить играть на гитаре. Достаточно было много учеников и очень многих учеников знаю сейчас вот многие и ты в общем, в том числе да и ребята достигли достаточно высоких высоких высокого уровня в своем развитии да. Шли, ну, наверное, нет ни одной команды в Тернополе. Вот сейчас вот эти молодые ребята, которые играют, и уже достаточно известные, там, вот, например, Полный Прейд или Газ Бенд, или ну, там, сейчас я даже не вспомнить, ну, из тех, которые вот сейчас реально играют, там, как правило, по одному или по два ученика в команде. И не, или 100 хвылы, например, там, такая сейчас вот новая. Какие-то кавер-команды, которые только занимаются. И потом ты нас смотришь, и ты да, видишь и там ученики, и там ученики. То есть люди обязательно, которые хотят научиться серьезно владеть инструментом, они ищут возможности, у кого бы можно было бы, собственно, и кто, и где, и куда, и как. Вот. Так что очень приятно, что люди продолжают это дело и играют. И... Это был 2007 год, по-моему, или 2006 год. Меня в команду пригласил Андрей Макух. Я очень хорошо знал еще до этого. Там что-то у них, я не знаю, что получилось, но, в общем, он меня пригласил в команду. И потом еще я Толю Макару пригласил на бас-гитару. И вот мы начали совместную, так скажем, в 2007 году совместную деятельность. Интересно нам было играть какие-то всякие разные джазовые стили, потому что состав коллектива и, ну, так скажем, музыканты достаточно серьезные. И с ними можно было бы сделать очень даже хорошую, серьезную музыку. И вот мы в 2006-2007 году собрались и начали играть. Даже был, по-моему, Джаз Best 2007 года. Мы играли, где-то есть тоже видео, но нам будет тоже Мы играли концерт именно этим составом.